брожу ли я вдоль улиц шумных, вхожу ли во многолюдный храм, сижу ли меж юношей безумных, я предаюсь моим мечтам. Я говорю, промчатся годы, и сколько здесь не видно нас, мы все сойдем под вечные своды, и чей-нибудь уж близок час. Гляжу ли на дуб уединенный, я мыслю, патриарх лесов переживет мой век забвенный, как пережил он век отцов. Младенца ль милого ласкаю, уж я думаю, прости, тебе я место уступаю, мне время тлеть, тебе цвести. День каждый, каждую годину привык я думай провождать грядущей смерти годовщину, меж их стараясь угадать. И где мне смерть пошлет судьбина? В бою ли, в странстве, в волнах? Или соседняя долина мой примет охладелый прах? И хоть бесчувственному телу равно повсюду истлевать, но ближе к милому пределу мне все б хотелось почивать, и пусть у гробового входа молодая будет жизнь играть, и равнодушная природа красою вечную сиять.